Сегодня поговорим о самой волнующей родителей теме – это детский кашель. Кашель – это рефлекторный процесс, который природа заложила в человека для того, чтобы он сумел очистить ротоглотку от инородного тела. Инородным телом может быть все что угодно. Это может быть комочек пищи, это может быть слизь накопившаяся, да? Это может быть какой-то предмет, который попал в рот. Для этого нас природа наделила кашель, мы откашлялись и тем самым спасли себя, не подавились, не проглотили ненужный нам предмет. Поэтому кашель – это рефлекс, который заложен у нас на, в общем-то, природном уровне. И все дети болеют простудой, часто острыми респираторно-вирусными заболеваниями, которые сопровождаются чаще всего кашлем. Также кашель может быть и изолированным от ОРВИ процессом. Более того, мало того, что вы встречаетесь постоянно с кашлем у своих детей, так вы еще и покупаете средства от кашля. И средства от кашля на данный момент времени являются чуть ли не средством номер один, которые покупаются для детей во всем мире. Хотя эффективность этих средств совершенно не доказана, потому что детский кашель, как правило, лечить не надо. Давайте попробуем разобраться, какой бывает кашель. У нас, у медиков, кашель называется острым, хроническим, подострым, приступообразным или пароксизмальным кашлем. И также есть понятие привычный кашель или кашель психогенный. Вы, родители, как правило, можете охарактеризовать кашель теми терминами, которые понятны вам. И, в общем, что вы можете оценить сами, и что, как правило, вы говорите врачу, когда приходите с жалобами на кашель. Какой кашель? Когда он возникает? Да, вы можете сказать, что он возникает утром, днем или вечером. Также вы можете сказать, что делает в это время ребенок. Ребенок, например, ест, кашляет, играет, кашляет, или спит, кашляет, или гуляет на улице, кашляет. Это то, что вы, родители, можете оценить сами. Также вы можете оценить по частоте, какой кашель. Да? Мы вас спрашиваем, как часто кашляет ребенок. Вы можете сказать, что это кашель каждые 5 минут, да? Или это кашель утром, он прокашлялся один раз и все, или это кашель ночной, он не может спать, когда ложится, или это постоянный кашель. Это вы можете охарактеризовать. Также вы можете охарактеризовать, ребенок находится стоя или лежа, и длительность, да, кашля. Вы можете сказать, что мой ребенок кашляет в течение 1, 2, 3 дней, или мой ребенок кашляет на протяжении месяца. Еще вы можете сказать, что кашель приступообразный, то есть ребенок бегает, прыгает, все хорошо, вдруг он остановился, прокашлялся, да, и побежал дальше. Вам, возможно, сложно оценить вот это понятие сухой и влажный кашель. На самом деле это очень субъективное, да, понятие. Очень часто вас пугает кашель, вам кажется, что вот он там очень влажный, а всего лишь навсего у ребенка нос забит, да, из-за этого слышится много пузырьков. Сухость или влажность кашля это про содержимое бронхов. Если в бронхах есть мокрота, и ребенок откашливает мокроту, и вы прям видите, что это мокрота, да, это большой кусок слизи он выкашлял, то вы можете утверждать, что кашель влажный. Но сложность состоит в том, что, во-первых, дети во время инфекции любой, они очень быстро обезвоживаются, и чаще всего у них сухой кашель, потому что секрет вот этот, который там выделяется, он пересыхает. Потом дети, как правило, не выкашливают, очень редко дети выкашливают что-либо изо рта, так как у них глотательный рефлекс очень высокий, поэтому все, что попадает в рот им, они глотают. И большую часть мокроты они просто сглатывают. И, соответственно, из-за этого очень сложно вам, родителям, понять, сухой кашель или влажный. Это может оценить, скорее всего, медик, который просто будет слушать ребенка фонендоскопом. Сейчас я хочу вам поставить на слух, да, как выглядит сухой и влажный кашель. Вы, скорее всего, это слышали постоянно у своих детей. Вот давайте посмотрим. Вот так выглядит сухой кашель у малыша. Вот сухой кашель у ребенка постарше. А вот вам для сравнения влажный кашель. Вот, я надеюсь, вы все услышали. Итак, еще раз повторюсь, что чаще всего
Кашель у детей – это совокупный симптом острой респираторной вирусной инфекции. Как правило, это острый кашель, который появляется у ребенка на второй-третий день острой вирусной инфекции. И такой кашель не нуждается в дополнительном обследовании у ребенка и проходит самостоятельно. Он тоже, в общем-то, не нуждается в лечении. Важно понимать, что кашель, который появляется на фоне острой респираторной вирусной инфекции, он может длиться до 14 дней. У некоторых детей и у большинства детей он сохраняется до 1 месяца. И 2 года назад ВОЗ даже рассматривали такой вопрос, что ребенок, перенесший ОРВИ, который протекает всего 7 дней, должен быть отведен от детского сада на месяц для того, чтобы у него восстановились дыхательные пути. Вот. Ну, конечно, никто нам не даст больничный на месяц, потому что государству нужны работники. Вот. Когда мы понимаем, что кашель сохраняется до месяца, и это в порядке норм, да, в порядке вещей, тогда у нас появляется меньше вопросов. Но, как правило, ситуация такова, что ребенок заболел, появляется сначала насморк, потом появляется кашель. Родители, не дождавшись консультации врача по разным причинам, по причине, что большая очередь, по причине, что нет записи, по причине, что слишком много инфекционных больных и не хочется идти в поликлинику, начинают самостоятельное лечение, начинают вот этот перевод из сухого кашля в влажный, всевозможными ингаляциями, всевозможными средствами отхаркивающими, муколитиками, тем самым ухудшают ситуацию своего ребенка. Я повторю еще раз, что не доказана эффективность ни одного противокашлевого средства для кашля, который вызван ОРВИ. Он появляется и проходит самостоятельно, не нуждается в дополнительном обследовании. Мы поговорим с вами чуть дальше, что нужно, да, как лечить тогда кашель, да, если не лекарственными средствами. Когда лекарственные средства необходимы? Лекарственные средства необходимы, если доктор вам диагностировал острый бронхит, бронхит с обструктивным компонентом, да, или астматический бронхит, бронхиальную астму, ларингит или ларингостеноз и коклюш, также туберкулез и ряд других инфекционных заболеваний. То есть если мы имеем четкий диагноз, четкую причину кашля, как совокупный симптом какого-то заболевания, то мы лечим заболевание, а не кашель. Самостоятельно кашель как симптом у детей не лечится. Это, конечно, надо понимать и уметь быть спокойными. Давайте попробуем разделить кашель по времени дня. Да? Очень часто есть такие жалобы, что ребенок кашляет днем во время прогулки, во время бега, да, во время какой-то физической активности. И такой кашель действительно характерен для вирусной инфекции верхних дыхательных путей. Настораживает очень часто кашель, который появляется во время еды или сразу после еды. Этот кашель, особенно если он длительный по протяженности, от месяца до 2-3 месяцев, да, здесь можно расценивать этот кашель как проявление гастроэзофагальной рефлюксной болезни у детей. И всегда настораживает ночной кашель. Ночной кашель – это чаще всего признаки именно аллергического характера, именно астматический кашель. И даже если нет классических астматических приступов днем, то ночной кашель должен нас в этом плане насторожить. Итак, смотрите, острый кашель мы не обследуем практически никогда, мы наблюдаем за ним, даем противовирусную терапию, обильное питье, наблюдаем детишек. Если этот кашель со временем, да, там вот эти 2-4 недели, он угасает, да, он сокращается там от 10 раз до 5 раз, от 5 раз до 2 и постепенно уходит, да, мы этот кашель не обследуем и не лечим. Если кашель более месяца или более 2 месяцев, то этот кашель уже называется хроническим. И с хроническим кашлем обязательно нужно пройти обследование. Обследование – это базовые анализы крови, это обязательно рентгенография органов грудной клетки, обязательно пробы на бронхиальную астму, аллергопробы. Также необходимо собрать полноценный анамнез в семье, есть ли у родственников хронические обструктивные болезни легких, есть ли у родственников, у близких родственников аллергические процессы, собрать анамнез про противоглистной профилактики, так как массивная глистная инвазия, да, глисты там или другие жильцы инородние нашего тела также могут провоцировать кашель. Хронический кашель более 30 дней нуждается в обследовании.
Давайте разберем такой момент, как острый кашель, внезапно появившийся без признаков ОРВИ. С ОРВИ все понятно, там кашель, в общем-то, это как симптоматика заболевания. Но вот ваш ребенок активный, спокойный, веселый, он играет, бегает, прыгает, и вдруг на ровном месте он начал кашлять, не может остановиться, у него идет покраснение лица, слезы из глаз. Вот когда вы видите такой кашель, вы должны немедленно заподозрить, что ребенок чем-то, ну, грубо говоря, поперхнулся, подавился. Возможно, в бронхи попало инороднее тело. Чаще всего инородние тела у детей – это мелкие предметы игрушек, это лего мелко и другие маленькие запчасти от игрушек, или семечки. Я считаю преступлением давать детям семечки грызть. Это ужасный риск, ужасная угроза жизни детям. Семечки от яблок тоже могут попадать в инородние, в бронхи детей. И прочие другие мелкие детальки, даже монетки. Вот. Конечно, если у нас получается такая ситуация подозрения на родное тело, вы понимаете, что ребенок абсолютно здоров, но вдруг начинает кашлять, нужно немедленно обратиться в больницу. Первым обследованием будет рентгенография органов грудной клетки, но нужно помнить, что не все предметы инородние рентген-контрастны, то есть их не все видно на снимке. Снимок рентгена будет хорошо виден металл, но если предмет не металлический, например, семечко от яблока или какая-то пластиковая деталька, их не будет видно на рентгене. И тогда доктор может поставить диагноз только клинически, да, сделав осмотр и ребенка. Следующим этапом исследования у таких детей будет обязательно бронхоскопия, которая проводится под наркозом. Хочу сделать небольшую ремарочку, что детали лего, именно официальные игрушки лего, они все внутри прокрашены металлическими добавляющими в краску, поэтому они рентген-контрастные. И если ребенок вдохнул деталь лего или проглотил деталь лего, то у нас у врачей есть большая вероятность увидеть эту детальку на рентгене. И это очень здорово, это с большой заботой о наших детях. Также острый внезапный кашель, который может появиться на фоне ОРВИ, ну, даже, допустим, вы признаков ОРВИ не видите еще, да, но у ребенка уже появился грубый, лающий кашель. Да, мы с вами разбирали в прошлый раз, что здесь мы можем с вами заподозрить ларингостеноз. Ларингостеноз. Чаще всего это вечерний кашель, ночной кашель, и протекает он с приступообразными такими громкими вдохами. Как правило, вы, родители, говорите, у него ужасный грубый кашель, он не может вдохнуть, у него свистящее дыхание. Это вот проявление ларингостеноза. И очень похоже протекает еще коклюш. Коклюш – это заболевание, про которое, в общем-то, мы сейчас практически забыли, так как от него проводится вакцинация. Но если ваш ребенок по тем или иным причинам не получил вакцинопрофилактику от коклюша, и у него наблюдается длительный приступообразный кашель, который вы не можете вылечить уже там 2-ю, 3-ю, 4-ю, 5-ю неделю, вы, в общем, где-то там должны подумать, а вдруг это коклюш. Я сейчас вам поставлю, как выглядит коклюш. На самом деле спутать его сложно с чем-либо. Это очень изматывающий, длительный кашель у детей, который, в общем-то, нельзя ни с чем спутать. Вот такие грубые, да, затрудненные вдохи у ребенка, похожие на петушиный крик. Есть такой симптом петушиного крика при коклюше. И вот этот очень длительный, да, кашель, этот приступ, который может длиться 5, 10, 20 минут, полчаса, у ребенка совершенно нет возможности вдохнуть, нарастает кислородная недостаточность, конечно, состояние, угрожающее жизни. Коклюш очень серьезное заболевание, именно поэтому изобретена вакцина от него, и, конечно, нужно обязательно прививаться, дабы вот исключить
исключить таких вот моментов. Коклюш лечится длительно, почти месяц, там длительно назначаются на 2 недели антибиотики, назначается кислородотерапия, назначаются даже седативные препараты, потому что вот этот кашель совершенно невозможно ничем купировать. Давайте подробно поговорим о лечении кашля. Я знаю, что вас это очень беспокоит. И так, как правило, безрецептурные препараты, которые продаются в аптеках от кашля, они неэффективны. Бронходилататоры, это известные нам биродуалы, сальбутамолы, показаны только если доказана астматическая природа кашля. Ни при каких других кашлях данные препараты не должны назначаться. Антибиотики, как правило, назначаются докторами на 5-й день инфекции. Антибиотиками кашель не лечится. Антибиотики макролиды, которые мы назначаем при коклюше, эффективны в первые 2 недели. В общем-то, и что нам остается, дорогие друзья? Так вот, взрослых людей, у них причина кашля, она совершенно как бы обоснованно и оправдана. Взрослые, они подвергаются различным, в общем-то, курят, да, подвергаются каким-то другим атакам извне, плюс в меру своего возраста они чаще и больше сталкивались с инфекцией. У многих из нас, из взрослых, уже и накопительная аллергия, и накопительные хронические заболевания, и за плечами неоднократно перенесенные бронхиты, пневмония. Поэтому у взрослых чаще всего какая-то патогенная флора все равно есть и в ротоглотке, и в легких. У детей же, да, детки у нас только родились, у них иммунитет такой крепкий. У детей какой-то хронической, да, болезни легких, если она не врожденная, нет. Поэтому кашель, он является симптоматическим чаще всего. И кашель, это, в общем-то, он провоцируется и поддерживается окружающей средой. Ведь что мы делаем, когда наши дети заболели? ОРВИ – это гулять нельзя, купать нельзя, окна все закрыли, 3 кофты сверху надели. Соответственно, ребенок перегревается, пересыхает, спертый воздух, в котором копится инфекция. Конечно, никакой кашель не пройдет ни за 3, ни за 4, ни за 5 недель. И в современном, как бы, нашем педиатрическом сообществе все мы вам кричим о том, что если у ребенка ОРВИ, который сопровождается кашлем, больше кислорода ребенку, дайте больше воздуха, уходите на улицу, открываете дома все окна, чтобы он пришел домой и уже находился в прохладной, да, проветренном помещении. Температура комнаты, в которой находится ребенок, или квартиры, не должна превышать 24 градуса. И сейчас очень актуальным является увлажнение воздуха. Очень много аппаратов, которые занимаются именно увлажнением воздуха, потому что очень часто из-за системного отопления у нас в квартирах очень сухо. Так вот, для детей влажность воздуха должна содержать 60%, а во время инфекции, сопровождающейся кашлем, 70%, как для взрослых норма 40-50%. Важно помнить, что вот эта вот влажность 60% или 70% должна быть и при соблюденном температурном режиме, потому что если у нас больше 24 градусов и влажность воздуха 60%, то мы превращаем дом в баню, и тогда тоже дышать будет никому некомфортно. Поэтому как только ваш ребенок заболел острым респираторным инфекционным заболеванием, сопровождающимся кашлем, если он себя хорошо чувствует, активный, если он хорошо кушает, у него невысокая температура или нет температуры, но при этом есть кашель, то его обязательно надо выгуливать на свежем воздухе, хорошо одев, да, правильно одев, чтобы он не перегревался и чтобы он не переостывал. Обязательно нужно проветривать и увлажнять воздух. Тогда кашель пройдет гораздо быстрее. Давайте с вами обговорим момент, когда нужно немедленно обращаться к врачу. При каком кашле? Если у ребенка есть кашель, и он активный, веселый, кашель не затрудняет его, в общем-то, дыхание и жизнедеятельность, и вы лечитесь амбулаторно, наблюдаете с педиатром, это замечательно. Но у ребенка вдруг появилось затрудненное дыхание. Вам кажется, что он дышит тяжело. Можно, конечно, напрячься и посчитать частоту дыхания. Мы неоднократно с вами говорили о том, что дети дышат животом, и это очень удобно. Вы можете его раздеть до маечки или вообще с него все снять и посчитать, сколько раз живот, да, у ребеночка надувается за минуту.
Как правило, частота дыхания у детей разного возраста колеблется там, от 22 до там, 28 новоротков. Если частота дыхания это 40-50 движений в минуту, конечно, это будет считаться одышкой. Если вы не умеете считать частоту дыхания, сейчас это очень распространенным стал прибором в связи с коронавирусной инфекцией, его можно купить каждому. Этот прибор называется пульсоксиметр. Он стоит, ну, что-то там от 1000 до 3 варьирует его ценовая политика. Смотрите, что это такое. Этот прибор, мало того, что считает пульс, он еще и считает насыщенность кислородом тканей наших. Мы надеваем его на палец, включаем. И вот я вам показываю, здесь видны циферки. Я вот, к сожалению, от меня отвернуто не вижу сколько, но одна из них 99. Вот 99 – это насыщение тканей кислородом. Это нормальное состояние здорового человека. Если вы переживаете за то, что у ребенка плохой кашель, да, он тяжело дышит, вам кажется, что все не так, и пульсоксиметр показывает 99, то, в принципе, наверное, все-таки вы немного просто больше переживаете, чем есть. При дыхательной недостаточности, которая развивается при кашле и пневмониях и обструктивных бронхитах, любой другой дыхательной недостаточности, кислород будет снижаться. И вот он снижается 98, 97, 96, 94 – это уже показания для дополнительного кислорода через маску, да, 94 – это показания для госпитализации, это показания для лечения в стационаре. Вот, поэтому, ну, на мой взгляд, это очень удобная штука. Раз надели на палец, смотрели, кислород 99, отлично, можно выдохнуть, идти гулять, проветривать помещение и увлажнять воздух. Когда еще мы срочно обращаемся к доктору? Когда мы видим, что ребенок во время заболевания, да, вместе с кашлем, у него синеют губы, бледность губ, бледный или синий язык, да, и бледные ногти. У всех у нас, у наших детишек, ногти розовенькие. Вот. И когда нарастает кислородная недостаточность, в первую очередь бывают холодные ручки и синенькие ноготочки вместе с синими губами. Да, это повод немедленно вызывать доктора и обращаться в больницу. Если у вас вместе с кашлем выкашливаются прожилки крови, но я думаю, тут каждый испугается и сам побежит в больницу, даже говорить об этом не надо. И также нас пугает, конечно, вот этот вот стридорозный кашель. Я вам сейчас покажу еще, как взрослый ребенок кашляет. Вот этот затрудненный вдох, да, это тоже, в общем-то, должно насторожить родителей, то есть, возможно, это развивается ларингостеноз с сложным крупом, это необходимо лечить в стационаре. Аспирация, она в разном возрасте может случиться. Разберем аспирацию новорожденного возраста, то есть когда ребенок совсем маленький, это месяц, 2-3. Это аспирация смесью, аспирация грудным молоком или рвотными массами. Может такая ситуация быть, когда вы ребеночка накормили, уложили его на спину, он обильно срыгнул, и родители либо испугались, либо не знают, либо не успели среагировать. Ребенка надо повернуть на бок в этой ситуации, чтобы все вылилось. А он лежит на спине, делает вдох и заглатывает все, что у него во рту. В общем-то, да, эта ситуация, если родитель увидел, что ребенок аспирировал рвотной массой, это немедленное обращение в стационар, потому что, как правило, аспират вызывает пневмонию, и в дальнейшем, в общем-то, ребеночка надо обязательно лечить. Также иногда бывает очень сложная ситуация, когда ребенок до года очень часто поперхивается во время еды и плохо набирает вес, и до года у него есть 2, 3, 4 или 5 эпизодов бронхита, тогда здесь нужно исключать аномалию развития пищевода, внутренних органов. Бывает такое состояние, когда между пищеводом и бронхом есть сообщение, и пища туда потихонечку забрасывается. Тоже об этом надо знать, особенно для родителей, у которых маленькие дети до года. Да? Поперхивание, частые срыгивания, плохой набор веса и хронический бронхит. Это повод исключать аномальное развитие пищевода. Дети после года, которые начинают активно пробовать разные продукты, в том числе и семечки, да, и мелкие продукты, детям все очень интересно. Это даже не обязательно семечки, это может быть рисинка, это может быть греченка, да. У детей все, что попадает на язык, оно проглатывается. И как всегда мы говорим, что здоровый ребенок, он не поперхнется.
Но бывают исключения на самом деле. Дети ведь, и очень часто я это вижу, у него конфета во рту, он несется, он что-то орет, да, или декларирует там на своем детском языке, спотыкается, вдыхает, и эта конфетка там во рту, да. Это вопрос больше не к детям, это вопрос к родителям, которые допускают такую ситуацию. Еда должна быть за столом, еда должна быть продуманная для детей. Если вы так хотите дать мелкие орехи, семечки, да, я не против. Это прекрасный продукт, содержащий там масла растительные, да, жиры. Пожалуйста, перемалывайте, добавляйте в каши, давайте в какой-то другой форме. В каком возрасте можно давать грызть семечки ребенку? Ну, в осознанном возрасте, и осознанность возраста не определяется цифрой, да. Есть дети очень осознанные уже в 5 лет, которые совершенно спокойны, да, которые понимают, что вот она очистила семечку, она положила ее сюда, она аккуратненько ее съела. А есть мальчишки в 10 лет, которые вот, не очень осознанно себя ведут, да, соответственно, и могут поперхнуться, отвлекаемые дети, да, дети с СДВГ, хоть я не люблю говорить этот диагноз, синдром двигательной невнимательности, да, расторможенные дети, дети, которые в рот что-то положили, а на самом деле они уже побежали ворон считать. Наверное, таким расторможенным деткам, которые не собраны, не совсем находятся в моменте, что они делают, у них многозадачность, таким деткам, наверное, не надо давать мелкие продукты. Еще раз повторюсь, еда должна быть оправдана для детей, то есть мы понимаем, для чего мы это даем. Она должна быть полезной, она должна быть питательной, вкусной, она должна даваться за столом. И, пожалуйста, не совершайте эти ошибки. Это когда вот ребенок на детской площадке подбежал, хватнул что-нибудь, и побежал дальше, да, то есть это такая ситуация, это угроза жизни ребенка, особенно у меня кровью сердце обливается, когда ребенок несется с чупа-чупсиной во рту, они носятся, дети падают, чупа-чупс проталкивается вверх, ранение глотки вот этой палочкой или проглатывание этой палочки, в дальнейшем ранение кишки, это неоднократная история на самом деле, это не один, не два, не три случая в моей практике, только в моей практике, да, то есть это очень часто случаемая несчастная ситуация с детьми, так же, как и с народным телом. Почему мы так боимся? Я повторяла то, что это семечки, это не рентген-контрастный продукт. То есть ребенок поступает с кашлем, кашлей миллион, да, кашель сухой, вот ничего себе не значащий кашель. Мама говорит, что появился вчера, ну там еще ведь и сопельки есть, всегда у детей есть сопельки, или болеет кто-то. И врачу очень сложно в первые 2-3 дня понять, что на самом деле этот кашель, не который вызван вирусной инфекцией, это кашель, который провоцирует семечко, которое там стоит в бронхе. А семечко, которое стоит в бронхе, она упала и застряла там, но она же нестабильна там, да, при движении она может упасть еще глубже, закупорить еще более мелкий бронх. И тогда, как правило, это дети поступают к нам с длительным кашлем. Вот это дети, которые кашляют месяцами, они поступают к нам уже в каком-то плохом состоянии, когда там развилась пневмония, мы начинаем ее лечить, она не лечится, мы там ингаляции, антибиотики, поменяли антибиотики, оно лучше, меньше, хуже, вот туда-сюда, да, и тогда мы уже начинаем думать, что они народное ли тело там. И, как правило, вот в такой ситуации длительной, хронической, когда уже эта семечко там лежит в бронхе очень давно, во-первых, очень сложно ее оттуда потом извлечь, вот, и это, конечно, совершенно ужасная критическая ситуация. Или, знаете, какая еще ситуация была, к сожалению, на моей практике, когда врач расценил, да, этот кашель как вирусно-инфекционный, ничего такого, да, отправил ребенка домой, а ребенок лежа спал, эта семечко там где-то подзастряла так, что перекрыло совсем ему дыхательные пути, и ребенок погиб. Поэтому, ну, давать детям мелкие предметы, зная, что они не прожуют эту семечку, потому что у них ряд зубов еще не такой плотный, чтобы жевать эти семечки. Не разгрызут эти орехи, да, полезно. Делайте отжимы из орехов, да, трите их в порошок, но не давайте их именно вот в предметном таком вот варианте. Помимо того, что они могут их проглотить там целиком или вдохнуть, они могут засунуть в ухо, засунуть в нос, поиграть с ними, засунуть еще в какие-нибудь очень интересные места и народное тело. Поэтому, конечно, это наша с вами родительская обязанность защитить наших детей и подумать об этом, подумать самим. Получается, где-то до 3 лет, как стандартно, да, с До мелкими. 3, да и даже, в общем-то, и до 5, я думаю, потому что в 3 года еще тоже у ребенка осознанности это не очень много. Вот. Мгм. До 5 Катерина, лет. спасибо. Почти каждая простуда заканчивается ларинготрахеитом. Чем Мгм. чаще
А чем еще снимать стеноз, кроме пульмикорта? Пульмикорт помогает снять стеноз, но если ребенок бывает испуган, чем можно очень быстро снять? При этом всем назначают Орвирем, прошу прощения, если неправильно прочитаю, Да-да-да. Так. если это все не помогает, почему наши врачи это назначают? С ларинготрахеитом столкнулись только вот с ребенком. Я даже не знала, что такое бывает. Это очень страшно. Какой вот антибиотик нужен при ларинготрахеите? Смотрите, с ларинготрахеитом, на самом деле, очень часто на фоне, вирусной инфекции, когда развивается ларинготрахеит, первое, что испытывает ребенок, это страх. Страх ребенка поддерживает страх родителя, который, да, начинает очень активно вот переживать, говорить. Мы иногда, родители, своими словами и действиями сами своих детей, в общем-то, вот в это состояние стресса вводим. А, Пока мы не делаем пульмикорд, первое, что мы должны сделать, это успокоить ребенка. Будь то бронхиальная астма, будь то ларингоспазм, у ребенка нервная система, она очень такая мобильная, да, он очень быстро колеблется от положительного к отрицательному. Ребенка успокоить. Для этого не нужно нервничать самим. Раньше рекомендовалось сделать ножную ванну, да, поставить ножки в теплую воду, успокоить его, давать теплое питье маленькими глотками. Теплое щелочное питье, то есть, например, там минеральная вода, да, подогретая. Или раньше делали молоко, сода с медом. Ну, мед не надо при ларинготрахеите. Вот в вашей ситуации, у вас ведь уже очень большой ребеночек, для вас ларинготрахеиты, в принципе, не очень характерны. И здесь вот нужно поразбираться. Возможно, это психогенная какая-то реакция у ребенка, то есть стрессовая, он так реагирует. Либо все-таки у вас не ларингостеноз, а астматический какой-то процесс происходит. Вот. Потому что если очень хорошо помогает пульмикорд длительно, да, вы постоянно его делаете, он хорошо вам помогает, и все бесследно проходит, то здесь вот у меня, конечно, появляется вопрос, а ларингостеноз ли это? Вот. В таком случае вам необходимо провести аллергопробы, сделать БФГ, это бронхофибрография делается, ну, ваши врачи должны знать, как это делается, и исключить бронхиальную астму все-таки у ребенка, или ее эпизоды, да, или там какое-то астматическое состояние. Вот. А ларинготрахеит не лечится антибиотиками, потому что, как правило, протекает на фоне вирусной инфекции. Да, действительно, купируется только гормонами, будесонид, пульмикорд. И иногда мы даем седативный препарат. Да, если ребенок очень эмоциональный, очень возбудим, и действительно у него вот это возбуждение провоцирует одышку, то иногда даем седативный препарат. Можно там давать, вот в больнице только фенибут, вот, иногда даем супрастин на ночь, немножечко успокаивает детей. Вот. То есть тут, конечно, вот в данной ситуации разбираться надо, что за кашель. А как родителям вообще предположить, что кашель аллергический, как звучит аллергический кашель, какие его виды бывают? Ну, аллергический кашель, если мы говорим, да, это он сезонный, может быть, да, когда начинают цвести растения, появляется по кашлю, но, как правило, сухой тоже кашель. Есть какая-то прослеживается сезонность. И, как правило, аллергический кашель– это все-таки сначала ринит, то есть это прямо сопли-сопли, это конъюнктивит, это анамнез аллергический. А бронхиальная астма– это тоже, в общем-то, ни с чем ее не спутаешь, это затрудненный выдох. То есть если при ларингите затрудненный вдох, вот мы слышали такое, то при бронхиальной астме это затрудненный выдох. Ребенок раздувается, потому что он дышит, вдыхает нормально, а выдохнуть ему очень тяжело, потому что там бронхообструкции. Как правило, эти дети, которые вот так тяжело кашляют, они сидят вот так, опираясь на свои руки на кровати, им тяжело лежать, потому что как только они ложатся, у них идет ухудшение состояния. Бронхиальный кашель– это ночной кашель всегда. Это кашель, который появляется, когда есть перо в подушке. То есть это тоже очень такая большая длительная история. И если есть подозрение у родителей на обструктивный бронхит, на бронхиальную астму, ну или если они когда-нибудь слышали в диагнозе обструктивный бронхит, и он не один раз был, а 2, 3, 5, 6 раз, то здесь уже есть, в общем-то, большой резон обследовать ребенка именно бронхиальную астму, проводить бронхопробы. Катя, спасибо. Тут Маргарита Мгм. уточнение пишет, что пульмикорд помогает хорошо, но потом кашель остается. Месяц мы лечим кашель, именно стеноз снимается хорошо, но кашель остается долгое время, переходит во влажный кашель, а потом ребенок начинает отхаркивать, выплевывать.
Смотрите, вот с переходом, да, от сухого от влажного, на самом деле нечему там особо-то и отхаркиваться, да, у наших детей. А есть небольшой, как бы во время инфекции слизь нарастает, потому что отторгает инфекцию. И как я уже говорила, чем больше мы увлажняем у ребенка питье, воздух, да, тем легче это все будет дело продуктивно выходить. Если у ребенок пересыхает на фоне температуры, инфекции, плюс сухо дома, плюс мы перегреваем детей, тогда это секрет становится вязким. Вот чем он такой вяже, чем он суше, тем дольше будет кашель. Лечить этот кашель не надо. Вот вы сняли ларингоспазм, там 3-4 дня пульмикорта, а дальше это тот кашель, который останется на месяц. Если вы будете давать вот это все туда, лазолван, который там что-то должен разжижать, муколитики, который там что-то, так он у вас и будет, да, вот эти качели так и будут. Увлажнение, прогулки, в общем, да, разумно все должно быть. Не нужно вот эти все препараты длительно применять. Лазолван вообще назначается, когда у ребенка действительно есть пневмония с каким-то очень вязким секретом. Это, в общем-то, достаточно серьезный препарат, который не нужно назначать на каждый кашель. Пульмикорт снимает остроту, а дальше кашель будет длиться, да. Это, в общем-то, инфекционный кашель, который до 2 недель вот он может быть действительно беспокоящим, а потом потихонечку он угасает, с угасанием идет. Вот, не надо его гонять в сухой, влажный. Все, увлажняйте воздух, гуляйте. И я знаю, что вы перегреваете детей. Я видела ваших детей. Это майка, футболка, рубашка, сверху еще кофточка и шапочка. Когда врач стоит в одной футболке, ему просто жарко, мама стоит в одном платьишке, а ребенок еще памперс внизу. Вот что вы делаете. Ни одного окна не открыто, и дома сидит он у вас. Поэтому неделями у вас кашель сохраняются. А, вопрос тут еще, Маргарита говорит, что нам это все врачи выписывают. Я сейчас немного потеряла, связь на Я какое-то время. поняла, да. Я поняла, что все вот эти муколитики, как правило, выписывают врачи, но они выписывают, питаем, почему? Вы же ходите и просите, они вам выписывают. А вы попробуйте как-нибудь, да, вот пролечили острый период и больше ничего не делайте. Если ребенок ваш активный, веселый, хорошо кушает, все у него нормально, но кашель, да, у него вот это вот остается, во-первых, остается, у нейронов остается память, да, вот этого кашлевого, да, остается какая-то слизь, она долго остается, когда болеете, сами знаете, а у детей, у них очень реактивно это все. Поэтому он его откашливает. Но если при всем при этом ему это не мешает жить, это не должно мешать жить вам. Все у него пройдет, чем дольше будете туда лить всякие сиропы, тем хуже будет. А вот у нас был вопрос в анонсе, нужно ли переводить влажный кашель в сухой. Я правильно понимаю, что вот эти вот все отхаркивающие Да, препараты, это вот оно, да? да-да-да, то есть этого не нужно делать, они назначаются исключительно по показаниям, и на них на всех это прописано, да, вот. Но мы, как правило, это очень часто, знаете, родители говорят: нам в прошлый раз помогло, мы решили и в этот раз, или нам в прошлый раз так выписывали, поэтому мы так же и лечимся. Но ситуация всегда может быть совершенно не похожа на предыдущую. Вот, поэтому здесь всегда надо подходить с умом. Всегда следите за своими детьми. Если он весел, активен, особо не температурит, ну, кашель. Кашель в норме у здорового человека может быть до 20 раз в день. По разным причинам. До 20 раз в день. Ничего И себе. это не считается заболеванием. А вот еще вопрос. Если он, когда откашливает, вырывает все это, да, то есть Мгм. как бы тошнит его, да, это нормально, именно сгусток выходит? Да, такое может быть. Другой вопрос, если это постоянно происходит, да, если каждый кашель сопровождается рвотой, и ребенок при этом худеет. Вот. Такого нет. Ну вот еще в вашем случае, конечно, если с рвотой кашель протекает у него, если еще есть эпизоды ночного кашля, то, может быть, имеет смысл еще и УЗИ делать, исключить гастроэзофагальный рефлюкс. Это будет тогда сопровождаться, видимо, изжогой. Нет, дети не умеют, даже подростки не могут так понять, что это изжога у них, не могут дифференцировать Мгм. изжогу. Тут Не еще у могут. Маргариты был дополнительный вопрос. Если температура и стеноз гортани, как Мгм. делать ингаляцию? Ведь нельзя при температуре этого делать. Чем Это тогда? какой-то миф, да, это какой-то миф и заблуждение. Я не понимаю, чем ингаляция мешает снижению там, температуры или чем ингаляция ее повышает. Если вы когда-нибудь делали себе ингаляцию, вы попробуйте, то она прохладная всегда. Он когда распыляется, он холодный даже воздух идет. Температуре совершенно никак не мешает. Я не знаю, кто это распространяет эти мифы.
Даете жар, понижаете, делаете ингаляцию. Конечно, если это стеноз, нужно снимать срочно приступ, поэтому ничего не ждем. Что делать, когда ребенок кашляет всю ночь и не может спать? Вот про ночной кашель. Да, вот это про ночной кашель, это про коклюш. Вот я рассказывала и показывала этот кашель, что вот это изматывающий ребенка кашель, когда ему очень сложно даже вдохнуть, он не успевает среди этих репризов вдыхать. Это, конечно же, повод обратиться срочно к доктору. Вот. А в таких ситуациях, пока вы ждете скорой помощи, ребенку нужно посадить или положить на 2-3 подушки, чтобы он лежал немножечко повыше, давать ему теплое питье маленькими глоточками обязательно, успокаивать, настраивать на позитив. Это обязательно, потому что я знаю, что это так работает. Ребенок – это вообще всегда зеркало мамы. Тревожная мама – это эмоционально тревожный ребенок. Мама носится с выпученными глазами, конечно, ему страшно. Уж если даже мама в таком диком ужасе, то, конечно, ему страшно. Мама же – это единственное существо, которому он верит. Да? Если мама в ужасе, ребенок будет в ужасе. А в данной ситуации не надо, нужно его успокаивать. Еще вопрос. В увлажнитель что-то добавлять надо? Что-то Нет. типа эвкалипта или что-то еще такое? Нет, не надо, потому что очень многие травы, да, могут провоцировать именно аллергию у детей. Мы никогда не знаем, что это трава и как она среагирует. А эвкалипт, он подсушивает. Он вроде обладает ментоловым вкусом, да, но он подсушивает воздух. Поэтому только увлажнять. Их сейчас много очень на рынке, именно увлажнителей. И, в общем-то, достаточное увлажнение ребенка самого даст ему большую пользу, потому что и кожа будет более влажной, и, соответственно, носик будет влажный, не будет пересыхать, и инфекции будут быстрее уходить, увлажнение. По поводу кашля, итак, повторим еще, это острый кашель, который развивается на 2-3 день после начала острой респираторно-вирусной инфекции. Такой кашель сохраняется до 30 дней при нормальном самочувствии ребенка. Это продромальный кашель, мы его называем, это вот когда от 30 дней до вторых 30 дней, да, то есть это еще и не хронический, мы не можем сказать, что хронический, но вот он сохраняется до 2 месяцев, это такой серый промежуток, мы его называем. Это хронический кашель, когда он 2-3 более месяцев, это приступообразный или пароксизмальный кашель, который характерен для коклюша, для ларингостеноза, который приступами ребенок не может вдохнуть. И это, я, кстати, про него совершенно вот не упомянула, это привычный кашель или психогенный. Есть еще такая вещь у детей, как психогенный кашель. Что это за кашель? Это кашель, который выглядит очень искусственным, на который ребенок проявляет абсолютно равнодушие. То есть вот он кашляет, но это не мешает ему дальше функционировать. Это кашель, который увеличивается при внимании взрослых. То есть вот есть внимание взрослых, ой, ты покашлял, и все, и он вам этот кашель покажет во всей своей красе. Вот, да. Но этот кашель быстро уходит, когда вы отвлекли ребенка, дали что-то вкусненькое, дали ему поиграть, да, переключили его внимание, и кашля нет. Вот, то есть здесь, конечно, если такой кашель ребенок имитирует, провоцирует, да, здесь уже нужно задать вопрос себе, что где-то что-то мы ребенку не додаем, что есть какая-то психоэмоциональная причина, по которой ребенок это делает. И только в той ситуации, когда вы уже все сделали, наладили контакт, в общем-то, и все с ребенком хорошо, и все равно происходит это, да, есть повод обратиться к психологу, да, что, значит, вы не справляетесь, надо чем-то еще ему помочь. Но дети, большие хитрецы, очень частенько это делают на самом деле. Кстати, И Ага. они это делают как? Вот, например, подросток, чтобы скрыть смущение, часто тоже кашляет, и взрослый человек так делает, мы это Да. знаем. Ну, это как бы сухой кашель, ну, там чуть-чуть там влажненько может Мгм. быть, ну, постольку-поскольку. А малыши, вот этот психогенный кашель у малышей, это же очень важно, на что Да. дети идут, на что организм, как организм ребенка реагирует на то, чтобы получить внимание. Он будет сухой, этот кашель, у малыша, когда это именно неосознанная реакция, чтобы привлечь внимание родителей. Да? У подростков это все-таки Да. более неосознанно, у взрослых людей, а у малыша нет. Или это будет как бы и влажный кашель, то есть вот эта психосоматическая Мгм. ситуация, до какой степени она распространяется на организм. Вообще, психологическая ситуация, психосоматическая, она может распространяться до ужасной степени, вплоть до того, что ребенок может развернуть приступ обструкции. Поэтому я видела такого ребенка, который настолько сильно боялся ситуации, что просто он даже стал дышать так и кашлять, да, у него ничего совершенно не было, был здоров. Но он вот себя так и повел, потому что ситуация, в которую он попал, была для него некомфортной. Вот. Но это если ваш ребенок, то, как правило, это кашель, он может быть любым, но он не похож на больной кашель.
Да, то есть видно, что кашель, ну, такой какой-то, никакой. Давайте послушаем сухой кашель. Сухой кашель у детей постарше. Влажный кашель. Кашель в затрудненном вдохе по типу ларингоспазма. И кашель при коклюше у детей. Вот такой вот серьезный кашель ребеночка. Что бы ты посоветовал вообще родителям, по каким вопросам им не стоит беспокоиться совсем, а когда нужно срочно бежать к врачу? И как себя вести для профилактики детского кашля? Ну, вообще, всегда смотрите на своего ребенка. Вы, родители, лучше всех знаете своих детей и всегда можете понять, что ребенок болеет, да, и как он болеет, тяжело он болеет или не тяжело он болеет. Дети, они очень быстро реагируют на инфекции. Если это тяжелая болезнь, это потеря аппетита, потеря интереса к играм, и это сон, да, они вялые, они спят. Конечно, такая ситуация очень тревожна, будь то кашель, будь то температура, будь то сопли, и с ней нужно обращаться в больницу. И смотрите всегда, что если ваш ребенок активный и веселый, да, но у него есть насморк, проявление ОРВИ, кашель, да, и нужно ли идти в больницу, и нужно ли чем-то это лечить. Как нам всем известно, ОРВИ протекает самостоятельно за 7 дней и протекает за 7 дней вместе с лечением. Только еще и лечение можно навредить, потому что, как правило, начинается, а я вот это хочу попробовать, а вот это, а в аптеку зайдешь, даже у меня начинается там приступ, что, а может что-то купить, так всего много, все такое красивое, а от кашля там просто целые полки всякой продукции, но на самом деле нет. Ничего делать не надо, есть препараты выбора, это буддисонид и сальбутамол, бирдуал, и они даются только по показаниям, которые вам назначит врач. Самостоятельно ничего делать не надо. Соблюдайте в доме чистоту, правильный температурный режим, правильный режим влажности. Вот. Старайтесь одевать детей, в общем-то, тоже по погоде и вы знаете, что не в синтетическую одежду, да, но в натуральную, без шерсти. Все-таки детям шерсть, наверное, не очень нужна. Вот. И все, в общем-то, будет у вас хорошо. Маргарита дополняет мой вопрос. Профилактика ОРВИ и кашля. Еще мы чуть-чуть говорили про ОРВИ в прошлый раз, но давайте Да, тоже коснемся еще раз о профилактике вопроса. профилактика, все вирусные инфекции — это не простыл, надуло, занесло, да, это контакт с вирусным агентом, который передается от заболевшего человека к здоровому человеку. Передается он через контакт кожи, слюны, отделяемого носа, поэтому если вы знаете, что человек болеет, старайтесь с ним меньше общаться, старайтесь соблюдать дистанцию и старайтесь мыть руки, учить детей мыть руки и лицо. Чем вот лучше, тщательнее вы все это моете, тем, в общем-то, вы лучше профилактируете. Старайтесь обрабатывать продукты, которые принесли из магазина, снимать верхнюю одежду, не ходите не по квартире. Ну, а какой-то лекарственной профилактики нет, да, сезонные витамины, может быть, в общем-то, закаливание, проветривание, правильное питание. Всё. Техника безопасности с мелкими предметами. Пока. Это обязательно. Мелкие предметы — это обязательно, это зло. А вот еще вопрос пишут. Витамины какие Мгм. рекомендуете? Витамины, вот в сезон ОРВИ рекомендуется витамин С, чтобы обязательно был. Его много в яблоках, в луке, в черной смородине, или просто давать витамин С любой детский. Витамин D обязательно, чтобы был в зимнее время, и цинк. Витамин С, витамин D и И цинк. цинк. Цинк для детей специальный есть? Есть в комплексе витаминов витамишки, иммунокидс, там цинк входит, и Рома Маша, там тоже цинк есть. То есть они в комплексе всегда есть. Отдельно цинка для детей нет. А в комплексе витамин всегда есть добавлен цинк. Ну, это эффективно, да, давать в комплексе?
Да, да, конечно, все равно комплекс витамин не полностью всасывается, да любой витамин не полностью всасывается, но давать все равно нужно, потому что хоть что-то попадет, цинка в природе с едой попадает очень мало. Поэтому все равно его нужно, да, давать хотя бы в витаминах. Еще раз повторю, потому что это правда очень важно, что острый кашель, который начинается с ОРВИ и проходит в течение 2 недель, дальше с угасанием до месяца, ничего страшного, это естественное состояние нашего организма. Мы так реагируем на риновирусы, на разные рода вирусы, которые вызывают заболевания верхних дыхательных путей. Но если кашель сохраняется больше месяца, 2, 3, 4 месяца, да, то это обязательный повод для глубокого обследования. И здесь мы можем искать разные заболевания на самом деле, и в том числе из них и туберкулез, про который мы, в общем-то, не думаем никогда, и глистные инвазии, и микоплазменная инфекция. Но это уже будет зависеть от того, вас врач посмотрит, ваши анализы, и уже будет там глубоко дальше куда-то вас направлять обследоваться. Ну, рентгенографию органов грудной клетки тоже раз в год или пробу МАНТУ нужно делать обязательно.